You can't stop today no. as it comes speeding down the track. В победил. Я хочу постоять за свой город. Но это круто, это классно. Для этого стоит, мне кажется, родиться. Новых друзей себе нашла, так что это все круто. Моя девчина также брала в этом проекте участь, но выступала за Одессу. Я за вами очень давно наблюдаю, вы мне очень нравитесь. В будущем, э, я был бы не против с ней станцевать э, зажигательный танец самбо. Шоптенко це мій кумир. Вона красива, молода, успішна. Вона дуже гарно танцює і я це поважаю. Окрім того, що я хочу танцювати як вона, я хочу мати таке червоне плаття, яке в неї є. Інколи вдома я втанцюю в майбутньому. Я себе бачу професійною танцівницею, як Олена Шептенко. І раз, два, со всех сторон все прижимают, сбили руку, разбил часы. Но меня это все не остановит. К Птенко я отношусь хорошо. Она смогла до 2000 человек поставить в одно целое, в одну команду. поставить движение с четко, строго, за короткое время. Я был просто удивлен. Преподаю тренажерный зал мужчинам, женщинам фитнес тайбо. В коньках я хотел сериализовать, но у меня это не получилось. И сейчас я хочу срезать в танцах. Именно поэтому я пришел на Майданс, чтобы реализовать свою мечту. Меня зовут Денис, мне 19 лет. Я занимаюсь паркуром Фрирама. Ну, это интересный вид спорта, потому что ну, очень мало ребят, которые действительно хорошо занимаются. Сейчас очень благоприятный период для того, чтобы поддержать город. Моим хобби является гадание на картах Таро. Есть много мужчин и одна женщина. Но женщина всегда покоряется мужчинам. Мужчины это сила, но женщина это мудрость. Посему борьба будет трудная, но надежда есть на то, что Киев победит. Это фантастика, чужде всего из-за того, что очень большое количество людей, и все сплочено танцуют одни что это дни движения, у всех радости миллиард. Энергетика передается. Хотелось с ними провести целый концерт. Голосуйте за Киев, потому что в Киеве живут классные, веселые, плансливые. いいですね。 step, cha cha cha, back step, cha cha cha, side step, front step, back and turn. <laughs> front step, cha cha cha, back step, cha cha cha, side step, front step, back and. Uh, uh, uh. Front step, front step, back step, back step, side step, cha cha cha, cha cha cha, side step, back and turn. Номеру команди Києва показати в стилістиці мюзикла розмаїття хореографічних напрямків не лише в їх роз'єднаності, але й в єдності музики та ритму. Хорографічних фа може бути безліч, але ритм лише один. Go, go, dancer, go, go, dancer. Напевно, вже звернули увагу, що вся команда поділена на дві групи: одні учасники це хопери, або представники сучасної хореографії, і, звичайно ж, представники класичної хореографії. Хто з них переможе, не знаємо. А ось перед вами представники сучасної школи: це брейкдансери та паркурщики. До речі, паркур це такий своєрідний різновид вуличної хореографії, якщо можна так висловитись. І знову класика. Це ж запальний свинг-денс! Якщо буде точним, то цей танок називається Лінді Хоп. І він є безпосереднім фрещуром багатьох напрямків бальної хореографії, зокрема Квікстепу. У Майдан Смігель поставив шість балів на найвищу оцінку. Так що Київ викладайся на всі 100%. <тит> Зараз учасники формують губниковий механізм, який починає зворотній відлік. <тит> І це був вибух справжньої бомби. Бомби ритму. Це який же мюзикл без історії кохання. Лейтмотивом мотивом до виступу команди Києва є історія кохання ось цих молодих людей. Це Олександр та Таня. Вони закохані і сподіваємось, все в них складеться як найкраще. Oh, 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 you can't stop today. Мігелі, як це зробили в Запоріжжя? Чи поставить він їм 6 балів найвищу оцінку? Не знаю, побачимо. Не мюзикл чи знижнеться розживі мрії киян? Побачимо незабаром. <му> Київ налаштоване на перемогу. Це знак Вікторі. Команду Києва прийшов її головний вболівальник. Для мене особлива честь представити голову Київської міської державної адміністрації, пана Олександра Павловича Попова. Завдяки вам в нас є такий унікальний знімальний майданчик прямо в центрі самого Києва. Пан Олександре, скажіть, ви стежите за нашим змаганням? Всі програми дивився. Всі це просто фейерверк позитивних емоцій. Це треба дивитись всій Україні. Це дуже приємно, пане Олександре, А ви вже відправляли смски за київську команду? Я і друзі і зараз всіх киян. Прошу, тому що наша команда найкраща. Тому я прошу зараз відправити всіх киян. Смески підтримати нашу команду. Я сподіваюся, що пане Олександре підтримає весь Київ і вся Україна. Голосуйте за нашу команду. Дуже дякуємо. Ось такий чудовий у Києва міський голова. Дякуємо вам. Я от себя тоже хочу сказать огромное спасибо за эту самую большую съемочную площадку, которую я когда-либо видел. Огромное спасибо администрации города. И, конечно же, эти аплодисменты Майдана, Киеву. Киев! Еще один танцевальный номер, сольный номер города. Потрясающий номер, который мы все увидели. И мои взоры и взоры всех зрителей сейчас на членов жюри. Роман Григорьевич, прежде вы все время так страгивайте, когда я называю ваше имя. Я лякаюсь. Роман Григорьевич, Но. А, Атар, подожди, не отвлекай, мне сейчас важно. Не, не, важно. Ви... Роман Григорьевич, ну во-первых, я до сих пор переживаю за те ошибки, которые я э, совершаю, когда я говорю, э, пытаюсь говорить по-украински, поэтому я хочу взять у вас уроки украинского языка. Добрый. Мы с вами встречаемся по субботам, каждую субботу. Не я ваше. вас прошу, вот ну, за два часа до эфира приезжайте со мной, Добре. потренируйтесь, чтобы я к Добре. финалу полностью провел. На украинском языке. Я принесу Окей. тебе, Шевченко, вирш. Мне тринадцатый минало. Спасибо огромное. Мы договорились с вами. Я понял. Добре, добре. Ну, а как же э, столичные танцы? Я бы так сказал. Знаете, я вздевованный. Это не лише фейерверк. Я вижу, что украинским детям подвластны Танцювальни стили свито. Да. Ты это, понял? Я понял, все это, это Вы действительно Вы можете все, як никто. Я вам заздрю. Анастасия, вопрос к вам. Хореограф-постановщик. Женщина, да, вы свои номера также ставите сама. И э, я могу, хотел бы спросить, отличается чем-то мужская постановка от женской постановки, когда ставит хореограф женщины и мужчина? Я думаю, что, безусловно, женский почерк всегда очевиден, и сегодня Здесь самое необычное. Самое необычное и выступление в плане стиля. И мне показалось, что действительно сегодня самый яркий день. И ваше выступление, ну, вы знаете, ну, отлично, я оценила бы, поставила бы, не скажу, какой оценок оценку поставлю ну, потом, узнаем. но правда восхищение тому, как действительно гармонично сочетались разные стили. А вот это а, в конце. А вот это в конце, это я сразу зажглась <свят> увидев и, видимо, отправлю свою СМС сейчас именно на этот номер. Да, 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 да. Ну что ж, друзья, много говорим, но все-таки ближе к делу, к выставлению оценок. И чтобы не вздрагивал Роман Григорьевич, я так аккуратно. Роман Григорьевич, оценка Киеву за сольный номер 6. Атар. Трет глаза, волнуется. 6. Справедливый Мигель. Я очень рад за то, что мы от конкурса рисунков наконец-таки вернулись к тому, что у нас танцевальный конкурс. Спасибо вам большое и Запорожью, и Киеву. Шесть! Мама моя, что вы творите, друзья? И Анастасия. Но это действительно было и технически, и стилистически, и танцевально, без укоризненного. Это значит, что команда Кима получает э, получает 24 балла и за два тура у обеих команд а одинаковое количество баллов. Это, это потрясающе. Это я, это я в шоке. Это сумасшествие, сумасшествие, Сережа. Слушай, я даже не знаю, что будем делать. Посмотрите, Встретили что борются даже люди, даже люди, которые совершенно не боятся членов такой оценок голосуют за Киев э, тренируются за Киев, я не знаю, все что угодно, что вы делаете, что, что с вами? Я даже во время тренировки. Вы тренируетесь, но ну, вы крутой, слушайте, но ну, я видела, как вы кричали и трепещали, и ожидали эти оценки, как каждая шестерка, и вы кричите. Даже такие накачанные парни не боятся. А скажите, а у меня бицепс или что там, трицепс? Нормально, сейчас я покажу. О! Я старалась, видите, опа! Спасибо вам огромное. Круто, что такие спортивные парни тоже поддерживают кит и не боятся танцевать. А еще также у нас находится гадалка. Ой, ну я вообще никогда с гадалками не встречалась. Я, честно, даже боюсь вот таких встреч. Ничего не буду вас спрашивать, кто победит и все такое. Просто вам нравится у нас? Ну, конечно же. А как вам оценки жюри? Жюри, я вас люблю. Вы самые лучшие! Дорогие телезрители, что равный балл это совершенно никуда. Голосуйте за тот город, который вам наибольше понравился сегодня. Это Киев и Запорожье. Я горжусь нашими телезрителями, которые сейчас отдают свои голоса за команды и за их благородные цели. Друзья, за Запорожье, напоминаю, отправляйте цифру 1 на номер 5160. За Киев, цифру 2 на номер 5160. Либо же звоните со стационарного телефона. Да, только вы можете решить, на что пойдут деньги. Миллион гривен. Умоляю вас, просто как экстрасенс, заколдовываю вас по-хорошему, чтобы вы голосовали сейчас, друзья. Ну а мы э, вернемся через некоторое время. У нас после паузы будет третий тур. В этом туре, друзья, сойдутся тысячи воинов здесь, на Майдане независимости. Танец тысячи человек — это что-то невероятное и потрясающее. Поверьте мне... Я даже не могу говорить, я себя не слышу, друзья. В общем, не переключайтесь ни в коем случае. После небольшой паузы мы узнаем, как выступят команды и кто же, кто же пройдет в полуфинал. Ох, друзья, у нас жарко.